Добрый день, дорогие друзья, меня зовут Анатолий, и вместе с вами сегодня я хотел бы коснуться такой темы, как храп. Это звуковое сопровождение сна не только человека, но и животных, и встречается довольно часто, и причиняет страдания не только самому человеку, но и его близким, его окружающим. И поэтому о причинах храпа надо знать, и надо искать пути освобождения от этого, скажем так, недуга, потому что то, что мешает самому человеку или его близким, это уже является препятствием для здорового образа жизни. Прежде всего, причины храпа – это расслабленное небо и язычок у человека. И есть духовные причины храпа, и они малоизвестны людям, но они кроются в том, что человек не желает освободиться от своего прошлого. И для того, чтобы человек мог начать путь исцеления, освобождения от этого недуга, ему необходимо понять, что ухудшаются три направления его здоровья. Первое – это его психоэмоциональное состояние. Второе – это его физическое состояние. И третье – это отношения с окружающим его миром и людьми. И поэтому плохой сон, негативное влияние на близких окружающих, нехватка кислорода, нехватка энергии по утрам, снижение работоспособности не только тела, но и мозга, а также ухудшение зрения и памяти, и все это должно заставить человека по-другому взглянуть на храп. И лечение заключается в том, чтобы духовно освободиться от определенных преткновений в прошлом и идти дальше освобожденным. И поэтому должна быть молитва, должен быть пост, для того, чтобы Иисус Христос освободил человека, открыл ему духовные глаза на то, каково его прошлое, что не дает ему освободиться от него. Кроме того, необходимо укреплять мышцы шеи, и упражнения могут быть совершенно простыми. Это поставить кулак и давить головой вниз в течение 10-15 секунд, напрягая мышцы шеи. Второе упражнение смешное, но тем не менее, высунув язык, удержать его в максимально высунутом положении от 15 до 30 секунд. Это тоже очень хорошее упражнение. Кроме того, необходимо укреплять мышцы гортани и тем, что человек может петь. Кроме того, он может делать дыхательные упражнения, связанные с задержками дыхания на вдохе и выдохе, хотя бы по 10-15 секунд. Кроме того, очень важно не спать на спине, на груди, на боку, но не на спине, потому что положение на спине – это расслабляющее действует на гортань, а также высокие подушки. Это тоже негативное положение. Храп, его влияние на здоровье человека. Порассуждайте на эту тему, и я желаю вам Божьей милости и благодати. До свидания.